Юль, это хочешь есть Раз, и два, и три, четыре, пять. Фондю, мондю. Потянули животы. Хорошо. И раз, и два. Ножку выше. Так. Раз, и два, и три. Хорошо. А теперь все в центр зала танцуют все. Это школа Соломона Пляха, школа бальных танцев вам говорят. 2 шаги налево, 2 шаги направо, шаг вперед и 2 назад. Кавалеры приглашают дамов, там где брошки, там вперед. 2 шаги налево, 2 шаги направо, шаг назад и 2 вперед. Дамы, не сморкайте занавески, это неприлично, вам говорят. Это неприлично, не гигиенично и не симпатично, вам говорят. Кавалеры, не держите дамов ниже талии, вам говорят. Это неприлично, не гигиенично и не симпатично, вам говорят. Приглашайте кавалеров, там где галстук, там вперед. 2 шаги налево, 2 шаги направо, шаг назад и 2 вперед. Эй, Соня, бросьте разговоры, что за балаболки вам говорят? 2 шаги налево, 2 шаги направо, шаг вперед и 2 назад. Дамы, помогите Боге, вам говорят. Он наделал лужу в коридоре. Шаг вперед и 2 назад. Это школа Соломона Пляха, школа бальных танцев вам говорят. 2 шаги налево, 2 шаги направо, шаг вперед и 2 назад. Шаг вперед и 2 назад. Шаг вперед и 2 назад. Сейчас Баги будет танцевать, а вы повторяйте танец за ним. Договорились? Сможете?